Одному из самых востребованных информационных ресурсов исполнилось 10 лет. Журналисты медиа-агентства «Спутник», Южная Осетия принимают поздравления. Среди тех, кто лично поздравил коллектив, и наша съемочная группа. Вот уже 10 лет «Спутник» на 2 языках и в ежедневном режиме рассказывает читателям о важнейших событиях в республике и в мире. Дома в Южной Осетии работает. У нас недаром 2 флага. Мы 2 флага достойно представляем. И я должна сказать, что, наверное, наши коллеги это все делают очень успешно. Поэтому я рада вас всех приветствовать. За это время «Спутник» занял свое исключительное место среди СМИ. Тысячи читателей ежедневно следят за новостями на платформах агентства «Спутник». Также ждут эфиров на радио, в которых ведутся интересные беседы. Здесь ежедневно трудятся журналисты. Для многих из них агентство стало первым местом работы. Другие пришли готовыми специалистами, но тех и других объединяет талант и креативный подход. Агентство активно содействует реализации многих совместных проектов, проводимых посольством Российской Федерации в Южной Осетии, отметил посол Российской Федерации в Южной Осетии Марат Кулахметов. Смотришь, как подается материал, качество этого материала. Безусловно, это рост профессионализма, рост мастерства сотрудников. Это отношение всего коллектива. Я не хочу персонально говорить, потому что персонально, наверное, оценку дает руководитель, я не имею права такое. Но, повторяю, это, во-первых, рост авторитета. Агентство «Спутника» в Южной Осетии, она действительно очень скрупулезно разбирается в нюансах. Но самое главное, она содействует совместному нашему сотрудничеству и взаимодействию Южной Осетии с Россией. Она всегда находится на острие, она всегда правильно и оперативно подает информацию. В 2015 году «Спутник» заработал как информационное агентство. Свидетелем и участником запуска агентства был Леонид Тибилов, который на тот момент являлся президентом республики. Я хорошо помню эти дни, когда в информационное пространство Южной Осетии ворвалось новое средство массовой информации, отметил Леонид Тибилов. Когда речь зашла о том, что в Южной Осетии должен работать «Спутник», агентство «Спутник», мы сказали, конечно же, да. И хорошо, еще раз повторяю, помню, как формировался коллектив. Скажу так, вот сегодня буквально посмотрел, и не сравнить те условия, которые тогда были, и сегодня, в которых вы, друзья, работаете. В первый коллектив влились лучшие из лучших, которые впоследствии стали костяком агентства, отметила в своем поздравительном слове председатель комитета информации и печати Мария Кутаева. Работа коллектива началась со знакомства и совместной работы с именитыми журналистами, которые обновляли и повышали профессионализм молодых ребят. 10 лет пролетели как один миг. Я как сегодня помню нашу первую встречу с основателем агентства «Спутник» Южной Осетии Нарыком Сироговичем Артян. И я не побоюсь сказать, что он выбрал тогда лучших из лучших в первый коллектив агентства «Спутник». И как-то ювелирно в нем сочетались качества требовательного и грамотного руководителя, и при этом он оставался для нас близким другом, на которого всегда можно положиться, и коим он остался и по сегодняшний день. Я горжусь тем, что принадлежала к тому составу «Спутник», который приходил на работу как в большую дружную семью. И я говорю о Нарыке, потому что мне пришлось проработать с ним, посчастливилось, точнее, не пришлось, поработать с ним 3 года. Дальше уже каждый из нас как-то менял работу в силу обстоятельств, но я всегда себя чувствую частью этого коллектива. Спасибо за ваш профессиональный подход и умение правильно преподносить информацию. Я думаю, что мы еще долго и плодотворно будем продолжать совместную работу на благо республики, подчеркнула первый заместитель председателя парламента Зита Бесаева. «Спутник» находится в Южной Осетии уже столько времени и показал себя с самой лучшей стороны. Это уровень профессионализма, оперативность, умение работать с каждым. Спасибо вам огромное за то, что вы всегда объективны, за то, что вы всегда имеете подход к каждому из чиновников, можете общаться с нами на одном уровне. И, как говорится, налаживать то взаимодействие, которое должно быть между органами государственной власти и журналистами.
На юбилейную дату приехал и первый руководитель агентства «Спутник» Нарик Ардян. Сейчас он признается, что начинать работу в незнакомой стране было непросто, но от этого было не менее интересно и увлекательно. Я тогда даже представить не мог, даже в самых своих лучших, не знаю, ожиданиях, что из этого выйдет то, что вышло. Что у меня... И этот вопрос даже не только, что мы сделали спутник, что работает сайт и так далее. Я в первую очередь говорю про людей, потому что тут слишком было, особенно в предыдущей речи, много внимания мне уделено. На самом деле это тоже не пафосные слова, это так и есть. Всегда все зависит от твоей команды. Ты можешь быть очень хорошим, но ты один в поле не воин, да, как говорится. В завершении праздничного мероприятия коллективу «Спутника» пожелали успехов в работе и побольше хороших новостей. Яна Плиева, Алим Бетеев. Информационный выпуск сегодня.